Представить э, директора коммунального предприятия Великодолинцев, Гончаров Сергей Владимирович, э, который ответит на ваши вопросы, сначала скажет о предприятии и о том, что сейчас проводится у нас в Новоградах. Вопросы какие есть, пожалуйста, задавайте Сергей Владимирович ответит. Добрый день. Спасибо, Ничего, ничего. <связи> Довью, <связи> говорю, говорю спасибо председателю, <связи> представил меня. Э, смотрите, э. <связи> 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 Мы находимся с вами по соседству и Давайте да, э, да, да, я тут встану. Да, да, а мы обслуживаем да. поселок Большая Мы находимся да. с вами по соседству, поселок у нас очень большой. <толк> и, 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 бы, один наших а предприятие тоже не просто так. У нас до этого обслуживало частное предприятие, сам же не особо большой И И нас обслуживало частное предприятие два. 15 лет большой времени, летом, начиная с 15 апреля, воды не было. Вот. С приходом новой власти, нового председателя были, проводились ряд мероприятий, переговоры и прочее. Но от этого воды в страну больше было принято решение сделать... Я извиняюсь, не Было принято решение создать коммунальное Это коммунальная архитектура. Я честно говорю, попрошу вас сделать потише звонки. Честно говоря, вот целый день, рабочий день очень сильно. И у себя на не сам даже сделал. Значит. У нас денег Значит, в двенадцатом году первого ноября нам было передано перед сеть сети поселка Мелькодовецка. С того момента в нашем поселке вода есть круглые годы. И летом, и зимой. Значит, да. вы можете мне назвать хотя бы один адрес, который вам нужен? Южная. Улица Южная? Да. Я сейчас при вас Депутаты депутата с улицы Южной, Давайте, Не было вот причины тому, была э, халатное отношение к сети. У нас были такие порывы, что, так что вы понимали, в речке тепла вода стоит у нас 150 километров трубы на балансе. Потери я даже не хочу рассказывать. После того, как правильно, грамотно, был... Э, отремонтирован водопровод, были э, посчитаны диаметры в нужных местах были поставлены задвижки. Мало того, э, в Лубинске Солочная Рада э, построила э, станцию в Мы пьем воду не только с артизанских скважин, у нас с артизанских э, Мы имеем еще две врезки с Афонского две врезки с Ильичевского Поэтому э, поселок, в котором проживает 13 700 жителей, полностью весь свободен. Улица Южная, первое лето 2012 года была 20 свободна за период нашего обслуживания. Хочу вам сказать, что мы, два головы, наш, ваш голова, делились своими проблемами и выяснили, что у вас есть такие же проблемы. Мы предложили свою помощь, а что именно мы предложили? У нас есть штат работников, которые очень хорошо имеют работать со скважинами у нас есть механик, у нас есть энергетик, у нас есть инженер, у нас есть техника. Это три машины синизации, два экскаватора, два мусоровоза и прочее. Значит, хочу сказать так, мы когда принимали наш поселок в Батарлана, люди не хотели с нами заключать договор. Объясню, как бы, почему, это мои, мои догадки. Был подорван авторитет перед людьми, было потеряно доверие. Мы принимали 350 договоров по вывозу мусора. На сегодняшний день у нас в поселке 6,5 тысяч договоров. Мы обслуживаем, что касательно мусора, Большую долину, все прислужащие кооперативы, обслуживаем Силу базы, тоже наши соседи, обслуживаем Роксолан и обслуживаем Надгриманское. Мы изъявили желание помочь вашему поселку, помочь в голове вашего поселка и предложить свои услуги. Так как знаете, мы еще не, не можем э, сказать точно, дорогая у вас вода или недорогая вода. Да, может быть, можно ее сделать дешевле, может быть, она должна дороже, мы не знаем. Но мы согласились зайти на тот стоит, который есть. Почему сказать, что от себя могу вам пообещать много? Я, как руководитель нашего предприятия, коммунального, да, заключил соответствующие, заключил соответствующие договора с каждым жителем. Этот договор он будет. Типовой, но может быть, э, там есть какие-то разбежности юристам, несколько пунктов закона, просто раз, разбросал, чтобы было понятно. Мы заключим с вами договор на воду, мы заключим с вами договор на мусор, мы вам выдадим книжечку, оплачивать, хотите, можете идти в банк, хотите, можете идти на почту, хотите, можете оплатить у нас есть, в поселковом совете будет работать кассир, и будет принимать деньги без комиссии. Но принимать деньги он целый день не сможет, я вам объясню причину, почему. Потому что эти деньги должны инкассироваться до вечера и сдаться в банк. Что относительно воды? Обещаю вам, что все скважины будут работать на полной мощности. Потому что у нас уже за три дня проведена работа, ну, скажем так, вот вчера мы отремонтировали в вашем поселке 4 порыва. Человек, который работает от нас, житель вашего поселка, в ваш, в вашем поселке, от нашего предприятия, он уже готовит, да, он готовит представление по рекам. Мы должны закрыть с вами все крышки. То есть я буду выполнять, а вы будете нам только платить за это. Для, чего мы это чтобы не было случаев когда ребенок увидел яму упал и прочее, прочее. Что касательно вывоза мусора, тариф на мусор остается точно такой, который был. Вы раньше вывозили, как-то так передавали деньги, непонятно как. Я не знаю, я вам так не хочу. Но хочу вам сказать, что на сегодняшний день занимаются закона Украины. Каждый из вас обязан утилизировать мусор. Либо обратиться к компании, которая имеет такую возможность. У нас есть договор со славкой Белинской фирмы. Это свалка Суиши. Наш мусоровод приезжают по всем вашим улицам, мусор выводит и вывозит это на свал. Каждый талончик мы оплачиваем, езд, все у будет предоставлено вам в виде отчета, если вы Что хочу я вам сказать. А, есть люди, которые приходят вот сейчас на этапе заключения договора, говорят, мы не будем заключать договор на мусор. Я бы хотел, вот, мы сейчас поговорим с вами, хотел просто услышать таких людей и спросить, почему вы не хотите заключать договор на мусор. Вот я еду в ваш поселок, да, вот, все обучены в мусоре. Я вам а вас почувствую... это Там не мусор? А Знаете, Знаете почему они такие? Большой Потому что у нас период выезжает. У По пульки не а, Смотрите, большой долин. Оленина. Проблема до конца не решена. И, и я вам не сказал, что у нас все хорошо и не делается. Но мы с этим боремся. У нас работает один комиссия. У нас те люди, которые не хотят запрещать эту работу, не только мы, не только коммунальные, не только мы. сами люди, соседи. Знаете, когда день был за и 30 человек на улице живет, а выстрелило 29 как и эти 29, как и 30 возможности. Если даже не представляете. Хочу вам сказать, что если есть на сегодняшний день такие вопросы, так и может заехать на да, мусоровоз. Значит, мы должны в индивидуальном порядке определиться с вами, может быть, можно выносить его куда-то, где он может близко подъезжать. При нем есть два груща. Ну не проблема там 20-30 метров пройти, но да, не километр. Если они будут ходить за каждый километр, то вы понимаете, что они не справится. Но эти проблемы мы будем в любом случае доносить до головы сельского совета. Может, мы будем как-то помогать. У нас есть завод быкового, у которого можно взять строительный мусор. Правильно? Можно как-то даже в этом плане помочь. Я могу с ним договориться. Мы такую работу у себя в поселке проводим. сегодня три КАМАЗа и его подборный засыпали головой. То есть хочу вам сказать, что тариф на воду остается тот же, тариф на мусор остается тот же. На какой период? А, на какой период? Сейчас я, если вы хотите поговорить насчет тарифов, я вам расскажу. Значит, для того, чтобы посчитать тариф, мы должны поработать и понять, как, какой спрос, давайте какие затраты. Мы должны рассчитать свой тариф. Мы должны утвердить его в инспекции по ценам, которые, по не так просто это сделать. Если мы хотели тариф 6.12, то нам нужно тариф 6.06 и Но мы в большой долине, мы не будем по 6.06, Так что по 1,5 за электроэнергию У вас электроэнергии столько нет. Поэтому, в принципе, у вас при минус-минус тариф должен быть такой. Что касательно мусора, тоже не могу вам сейчас сказать. Если, грубо говоря, 700 абонентов будут вывозить мусор 100 человек, то э, это одна выгода. Если это будут вывозить все, то это другая вот, выгода. Тариф большой коллеги на вывоз мусора 9-15 копеек. В Барабуе у нас сколько? 10. 15 по-моему. С одного человека в месяц. Ваши договоры, там написано даже, количество дворей, чрезмерные обороны, сад, количество транспорта. Я сейчас вам объясню. Значит, смотрите, есть правило заключения таких договоров. Мы берем за основу типовой договор, который предоставленный 630-й постановлении, 869-й, я точно не проехал. Да. Я бы хотел вам сказать, что такая графа в должна быть почему Потому что по постановлению кабинета министра, в случае, если у вас нет водомера, то мы вам должны считать по норме, которая министра. Если мы будем делать по-другому, то мы будем нарушать с вами закон. Я этого делать не хочу. Хочу вам сказать следующее, что касательно а, водомера. Какие проблемы их установить? Ведь для вас это выгодно. Это выгоднее для нас. Мы будем понимать, сколько мы подняли воды, сколько мы подали людям, да. где у нас да. произошла потеря. Да. Для того, чтобы да, Я да. хочу вам да. сказать, что наше комунальное предприятие, вчера сделав вам 4 порыва, да. Да, да, мы сегодня уже заказали два насоса на да. ваших да. скважине. Мы да. погасили 35 тысяч гривен долгов по скважинам. Да. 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 Ну, как да, да. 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 послушаете там? Послушай, мы говорим на сегодняшний день о том, чтобы сделать максимально, насколько это можно сделать насчет тарифов, если будут подниматься минимальные заработные платы, если будет подниматься электроэнергия, если будет подниматься затратная часть, то, естественно, тарифы будут подниматься. На сегодняшний день, я, знаете, хочу сказать, если в магазине продается хлеб, на 2 80, да, поднялась два раза мука, и он стоит, грубо говоря, 5. Но мы же не говорим, что мы этот хлеб покупать не будем, потому что производителю не выгодно. Это дело. 2,50 Я что хочу вам сказать, если ну как вам объяснить? В прошлом году мы покупали насосы, мы покупали насосы 5700 стоил один насос. И сегодня мы брали его, он стоит 6200. Ну как мы должны с калькуляцией заложить 6200 и 5700? Ну, я думаю, что, наверное, калькуляция вам будет предложена, представлена, вы скажете, вот с этим мы не согласны. Мы хотим, чтобы мы пересчитали. На сегодняшний день мы не можем составить калькуляцию, мы даже не знаем, как вам сказать. Почем вы предлагаете в воду сейчас? 5,80. Согласно решению сессии, ваше ассоциативное совершение. Это все время. И не будет. Начинается сезон, начинается, начинается, начинается У нас на верхних улицах воды нет. Я не обращался. Даже по улице есть, почему улице нет? Давайте tenho. сделаем так. Если... Мы Я мы мы вам дیکнули. скажу, так, с четыре порыва льется вот в ушел, входит в речь. Что происходит? Происходит а, просто вот разрешение давления в душе. Сегодня сделали четыре прорыва, в верхних улицах уже появилась вода. Завтра поменяем два насоса на скважину. Послезавтра подключим башню Рожновского, ну не башню Рожновского, а там бак на 26 кубов, который мы тоже сделаем, заковырируем и пустим вам воду. Но не бывает так, деньги надо вкладывать, особенно с башни Рожновского вы, наверное, не в курсе, что на африканские скважине должен заключаться договор с санитарной сан медиастанцией. Стоимость одного анализа, одного, если не ошибаюсь, 300 с чем-то гривен один раз в квартал. То есть четыре раза в год вы должны провести такой анализ. Для того, чтобы вы пришли к нам и спросили, вот согласно постановлению, вы нам должны давать воду по такому-то госту. Вы делаете анализ? Да, мы делаем. Вы делаете клавирование? Да, мы делаем. Вы вывозите мусор в посадку или на свалку? Нет, мы вы вывозим на свалку. У нас четыре штуки не да? 4. 4. Говорили, что зимой работает две и хватает. Лето работает четыре и не хватает. А потому что много левых а, сделано. Что касательно как? левых левых. Я бы хотел как бы инициатива моя вас всех собрать. Мы сразу как бы с вами договорились. Мы, мы вам предлагаем добросовестно и качественно я выполнять я эту услугу вашим посетителям. Взамен мы просим, чтобы вы добросовестно и качественно оплачивали услуги. Я, знаете, как, вот, приведу пример. Вот у нас есть дом многоквартирный, там живет очень много пенсионеров. И ко мне подошла одна бабушка и сказала, говорит, сынок, если ты не заставишь этих олигархов платить деньги за услуги, мы тоже платить не будем. Я хочу, как бы, просто не то чтобы предупредить, просто хочу озвучить, что штрафы за самовольные подключения Такие, что человек ну лет на 5 наперед И вот таким образом мы с вами договариваемся добросовестно работать и быть партнерами в этом деле. И я думаю, у нас проблем не будет. Что касательно, я, говорил, я сказал, хочу сказать вам, чтобы вы знали, если у нас в поселке есть люди, которые действительно нуждаются в помощи. У нас таких много, ведь она не Да, да, да. Вот эти одинокая старушка. А Кто значит, Может, смотрите, это а что значит, послать тут счетчик? Может, какая-то что касается таких людей, это человек э, берет ходатайственное письмо, либо соцработник, который обсуждает этого человека, мы, это, а, это как бы наша личная инициатива, и не делится, что как бы не прописано в вашем рекламе, в каких правилах, которые мы пользуемся. Это буду делать я. Смотрите, правила такие. Если человек нуждается, он должен прийти в поселковый или сельский совет и получить материальную помощь. И потом за эту материальную помощь мы, ну, мы для того, чтобы не знать, что у нас в жизни и так очень много Слишком много бюрократии. Пойди возьми ту справку сделать, сделай, ту сделай. Мне нужна информация, что такой человек есть. Мне надо пропотание от головы сельского совета, и мы эту работу будем выполнять. Для этого а... нужен паспорт и код, и все, не надо... вот. Я, Зачем Я... Я... Я хочу вам сказать, что в вашем поселке правдивую информацию может дать либо голова, либо депутат вашего избирательного округа. Я не владею этой ситуацией, поэтому я должен понимать, что этот человек не аферист, Меня не обманывает. что это действительно человек который не есть какие-то у вас сомнения в нашей работе. Но все раздается в сомнении. Вы можете не дать нам возможность поработать, грубо ну, говоря, лето одно. Посмотрите, хорошо мы работали или плохо. И потом сказать, вот вы сказали, что хорошо будет, но получилось нехорошо. А, второй, второй момент. Что касается тарифов, тарифы это вредная тема не только вашего поселка, но и нашего поселка и всей страны. Знаете? Я вам хочу сказать так. Есть э, работает э, человек средства в на нашем коммунальном предприятии. Да? Есть галузовая э, угода, которая между профсоюзами страны э, как бы, учреждена и обязательно примещена. Откуда берется заработная плата средств. Минимальная заработная плата, умноженная на коэффициент 1,2 и умноженная на коэффициент профессии, которую э, занимает это средство. На коэффициент средств. То есть это не будет заниженная зарплата. Завышенная. Это средство имеет по право уйти в отпуск, мы ему должны его оплатить. Этот человек может идти да, нелогически, да. мы обязаны наверное, под ней его. То есть я вам хочу сказать, что а, на сегодняшний день те люди, которые живут у вас в поселке, а именно те люди, которые работали в ППЛОКОН, они не остались без работы, они получили рабочие места. Я вам хочу сказать, что эта зарплата, которую они будут получать, она будет на порядок выше. Почему? Потому что а, админ аппарат... Мы сюда подключаем свой, который у нас. там один Можно мне задать вопрос? Где? Один вопрос. Один. Он еще не высказал. Вопрос. Он сказал цену закупки? Какая? 5,80. У меня сегодня есть предложение. Давайте эту большую долину подвинем, а есть по 5 рублей. Давайте мы будем говорить с этими людьми. Откуда а? вы? Я отсюда. Так давай. Что, давай. Они рядом живут, Марьяновье. Там 5 рублей куб. Почему у нас 5,80? Зарплату вы поднимите им. Угодно. Вы нам ничего нового сюда не принесли. Вы предложили нам нибудь такое, чтобы нас устраивало. У нас этот был дурдом. Теперь мы ходили рядом с сельсоветом, а теперь мы вы бегать в большую долину. Разница очень большая. А вы не предложили ничего. Это будет это будет контора сидеть. Но Но предложите предложите нам У У нас есть предложение. предложение. я предлагаю поговорить. офис, берут берут рублей рублей за куб. Но там уходит все. Ремонт, зарплата. Все, не ходят, за горло не хватает. И, и, и не говорите, не надо рассказывать, не надо. Не так не как ты дорогу сделал, клялся, что сделаешь. А ага. Выкопал яму, блядь, все, и на не все не не Я не не предлагаю человек, вам не Вы нам цену поставьте ниже, а потом будем говорить. Мы 5,80 видели.